Глава 2. Итак, укрепляйся, Сын мой, в благодати Христом и Иисусом, и что слышал от меня при многих свидетелях, то передай верным людям, которые были бы способны других научить, которые были бы способны способные других научить. И так переноси страдания, как добрые воины Иисуса Христа. Никакой воин не связывает себя делами житейскими, чтобы угодить военачальнику. Если же кто и подвязается, не увенчивается, если незаконно будет подвязаться. Трудящемуся земледельцу первому должно вкусить от плодов. Разумей, что я говорю». Да даст тебе Господь разумение во всем. Помни Господа, Иисуса Христа от семени Давидова, воскресшего из мертвых, по благовествованию моему, за которое я страдаю даже до уз, как злодей. Но для слова Божьего нет уз. Поэтому я все терплю ради избранных, дабы они получили спасение во Христе Иисусе с вечную славу, верно слово. Если мы с Ним умерли, то с Ним и оживем. Если терпим, то с Ним и царствовать будем. Если отречемся, и Он отречется от нас. Если мы не верны, Он пребывает верен, ибо Себя отречься не может. Это напоминай. Заклиная пред Господом не вступать в словопрение, что немало не служит к пользе, а к расстройству слушающих старайся представить себя Богу достойным, делателем неукоризненным, верно преподающим слово истины, а не потребного пустослоя удаляйся, ибо они еще более будут преуспевать нечести. И слово их, как рак, будет распространяться. Таковы имения и филит которые отступили от истины, говорят, что воскресенье уже было, и разрушают некоторых веру. Но твердое основание Божье стоит, имея печать эту, познал Господь своих. И да отступит от ничей правды всякий, исповедующий имя Господа». А в большом доме есть сосуды не только золотые и серебряные, но и деревянные и глиняные. они одни в почетном, а другие в низком употреблении. Итак, кто будет чист от этого, тот будет сосудом в чести, освященным и благопотребным владыке, годным на всякое доброе дело. Юношеских похотей убегай! одержись правды, веры, любви, мира со всеми призывающими Господа от чистого сердца, от глупых и невежественных состязаний уклоняйся, зная, что они рождают ссоры. Рабу же Господа не должно ссориться, но быть приветливым ко всем, учительным, незлобливым, Скротостью наставлять противников, не даст ли Бог покаяние к познанию истины, чтобы они освободились от сети дьявола, который уловил их в свою волю.